Кілька годин тому росіяни вдарили по приміщенню ось цього дитячого садочка. В місті як бачите, ця будівля частково пошкоджена, пошкоджені також навколишні будинки, деякі з них знесено просто під фундамент. І окупанти воюють у нас в Херсоні, як з дитячими садочками, школами, бібліотеками, намагаючись знищити наших дітей, намагаючись знищити нашу українську культуру. Всю жизнь жил, работал, собирал и теперь да, без ничего остался. Одни четыре стены, еще и кот пропал. О! Было это где-то около 11 утра, был очень сильный прилет, очень большой взрыв пыль, сначала ничего не было понятно, потом в конечном итоге, когда все осело, мы обратили внимание, что у нас садика нет, вот, ну, окон, по крайней мере, нет, и в дальнейшем уже посмотрели, что прилетело, думали сначала снаряд, но больше похоже на кап, то есть домов рядом нет, у соседей крыши нет, у нас крыши нет, бардак, ну, я думаю, по фотографиям вы увидите, что у нас тут происходит. Сука, вот повреждения, смотрите, крыши полностью нет. Ни окон, ни дверей нету. Было два сарая, был один забор. У соседей второй, третий, четвертый. Ни одного забора. С девяти сараев ничего не осталось. Осталась вон одна воронка после прилета. У нас были обстрелы два раза в ноябре месяце. У нас были обстрелы. Потом, когда весь Херсон обстреливали, у нас недалеко прилетало тоже. Вот это 20 декабря. Что они хотят, я не знаю. Мне это непонятно, как и всем нашим соседям. Вот, ну, такое, чтоб кап, да, это в первый раз. И дай бог последний, потому что такое, конечно. Будете это продолжать уже... тут жить и зараз вас прибирать, будете выезжать из этого дома? Конечно, нет, будем продолжать жить, а что это наш дом, приводить в порядок, наводить в порядке и дальше продолжать жить, а что делать? Будете продолжать жить в этом доме? Чи Конечно будете... буду. Я отсюда ни разу не выезжал, ни в оккупацию, никогда. Что-то придумаю, буду жить, а что делать? У меня теща с там здесь рядышком живут он. И друзья, и родственники есть, помогут.